Добро пожаловать в мастерскую Bikeland. И у нас новый проект. Это Harley-Davidson Tree Glide 2014 года. Он приехал прямиком к нам из Америки с аукциона. Случилась с ним какая-то непонятная авария, где помято переднее крыло и вся задняя часть разломана. Вот. Почему он уже такой разобранный? Ну, там клиент очень торопился починить детали стекловолокна, поэтому это все было сразу снято и отдали их профессионалам, которые именно занимаются восстановлением деталей стекловолокна. Потом это все ждет покраска, ну и сборка. Сборку вы уже увидите, потому что там при сборке будут установлены еще куча тюнинга, хрома всякого. Ну, вот вы можете видеть здесь кучу деталей, да. Не только будет установлен декоративный хром, также будет установлен высокий руль, другие глушители от Reinhardt, платформы для ног, другие фары, другие переключатели скоростей. Вон ножки какие легкосплавные, алюминиевые, там, фрезерованные, хромированные корпуса переключателей, хромированные кнопки. Вот, если вы можете заметить. Дальше. Ну, все возможные оригинальные харлеевские прибамбасы, так сказать. Тюнинг харлеевский с черепом. Дальше что? Ну, куча мелких деталей. Еще есть тюнинг от такой фирмы Курякин, или как его там, Курякин называют. Да, ну, это клиент сам выбирал, то есть он захотел это все установить, поэтому мы, повинуясь воле клиента, мы это все будем устанавливать. Там дальше есть LED освещение, это фары, плюс противотуманные фары, плюс еще дополнительные противотуманные фары, которые будут устанавливаться на дуге. Вот. Работы у нас много, тоже видео будет, наверное, из нескольких частей. Сейчас начнем с самого легкого, что прямо вот сейчас можно установить, и будем продвигаться к самому трудному. То есть, наверное, сейчас какие-то платформы, ножки поставим, трубы поставим, потому что это легко все сделать. Дальше начнем уже что-то посложнее, там, наверное, электрику начнем делать, LED-освещение начнем делать. Также установим, наверное, руль в этой части. А дальше уже будем смотреть, как там будет продвигаться дело с покраской. Ну вот, эта дуга, оказывается, БУ, или не БУ, по-моему, БУ, потому что на ней есть повреждения, мы распаковали, она такая, есть царапины на ней. Ой, ну ладно, ничего страшного, я сам выбирал, это не наша оплошность. Дальше, при распаковке вот таких деталей хромированных, пользоваться канцелярским ножом надо очень осторожно, чтобы не поцарапать хром. То есть резать нужно только там, где нужно резать. Там, где скотч или еще что-то.
You tear up the house, get into your car, like you always do. You go down to the bar, you can talk to your whiskey people, you can cry in your bed, you can take punches that shadow, but there's nobody there. It's a bad blue, it's the same old story. It's all just yeah, so glory. But it comes a time, are you all been through? You just take one more shot. Oh, those barrel house blues. Вот ее наверх. Вот, ну, поискосок смотрели сюда. Куда нам надо ставить? Ну вот мы наконец поставили руль. Здесь была эпопея с проводами, надо было удлинять провода, протаскивать их через этот тонкий руль. Это все очень трудоемкий процесс, долго занимает времени, много точнее. Вот. Со шлангами тормозными и шлангами сцепления тоже вышла беда. Они такие слишком длинные, клиент заказал. Вот, но мы их переделаем, потому что у нас есть опрессовочная машина Goodrich. У нас есть все необходимые детали для опрессовки тормозных шлангов. Тоже все это у нас от фирмы Goodrich. Мы являемся представителями здесь на грузинском рынке. Вот поэтому мы можем сейчас клепать любые провода любой длины с любыми загибами, с любыми банджо, болтами, там, соединениями. В общем, так что все вам нужны шланги, обращайтесь. Вот, а мы продолжим сейчас ставить модуль.
Итак, поставили мы внутреннюю часть морды на мотоцикл, подсоединили все штекеры. Сейчас осталось тут доделать выходы на поворотники, которые будут в зеркалах установлены. В принципе, все провода проведены, все сделано, осталось поменять шланги, укоротить их. Вот. Но это все, что касается первой части нашего видео. Во второй части мы будем уже заниматься немножко плотнее электрикой, будем ставить LED освещение мотора, LED освещение там, ну типа LED облако под мотоциклом, и также будем ставить дополнительные противотуманки на дуге. Это все будет подключаться через так называемый BCM модуль. Это бортовой модуль, который управляет всей электроникой в принципе, да, и нужно будет этому модулю прописать еще две функции, чтобы он включал подсветку рамы и мотора и подсветку, точнее не подсветку, а дополнительные противотуманные фонари на дугах. Вот. То видео немножко, наверное, покороче будет. Вот. Потом уже дальше поменяем переднее колесо, отрихтуем переднее крыло, чтобы уже отдавать в покраску это все дело. Ну и будем ждать с покраски новые детали, свежепокрашенные, установим их. Ну, наверное, это все займет части 3, этот весь проект. Да, поэтому следите, там, нажимайте колокольчик, ставьте лайки и ждите новых видео. Пока.